Вот она рыба моей мечты. Крупный? Нет. Карась. Карась? Своей мечты. Сколько? Ну грамм 300, наверное, да, такой? Да. Не более того. Ну, наконец-то вечерняя Вечерние поклевка поклевки начинают нас реализована. радовать, да. Уже вот несколько таких было. Поклевок, 2 карася взяли, одного покрупнее. Но капризные поклевки. Остров редкий, клюет редко, продолжаем.